Сегодня в Казанском Кремле гостей встречают оркестром. Традиционно в преддверии Дня народного единства награды получают те, чей труд во благо других. В этом году конкурс на соискание премии Раиса за вклад в развитие институтов гражданского общества собрал 114 заявок. Победили 8. В последние годы мы отмечаем рост гражданской активности, сплоченность и единство наших граждан, а также деятельное участие некоммерческого сектора в решении задач развития республики, в том числе в части преодоления последствий пандемии ковида, оказания гуманитарной помощи в условиях специальной военной операции, сохранения межнационального мира и согласия. Ермолаевой Надежде Анатольевне. Среди лауреатов Надежда Ермолаева. Она 9 лет руководит благотворительным центром поддержки семейных ценностей в Кайбицком районе. Помогают многодетным и малообеспеченным семьям. Хлынет эмоции. Тут от радости, конечно, слезы наворачиваются. Задача нашего центра – сохранить семейные ценности, традиционные семейные ценности. Изучаем истории семей, культуру и традиции их семей. Они рассказывают, презентуют о себе, показывают свои таланты. Лауреатом премии стали Мунир Гафиатуллин, заместитель председателя Общественной палаты республики. Он активно занимается благотворительной помощью. В числе победителей и Тансылу Хуснуллина. Она возглавляет Елабужскую планету добра, занимается благотворительными проектами для детей-инвалидов не только в республике, но и за ее пределами. С этого года она социальный координатор фонда «Защитники Отечества». Вручается председателю Бородину Александру Ильичу. Номинантом премии Раиса стали и общественные организации. Александр Бородин представляет Союз ветеранов республики. Общество отстаивает интересы старшего поколения, обучает ветеранов современным технологиям, проводит мастер-классы и патриотические уроки в школах. Одни танцуют, одни пляшут, одни занимаются физкультурой, кто-то изучает компьютеры. У нас распределено в Совете таким образом, чтобы все юноармейские отряды были закреплены за ветеранами. То есть вот это сотрудничество ветеранского движения, юноармейского движения, это очень дает для чего? Для того, чтобы мы любили свою родину, а родина у нас одна Россия. Наград сегодня удостоены Центр «Сыны Отечества» из Набережных Челнов, Казанская национально-культурная автономия марийцев, Нижнекамская рубаха для людей с ОВЗ. Всех сегодняшних лауреатов и номинантов объединяет помощь мобилизованным и их семьям, жителям новых регионов России. Премия Раиса республике присуждается 8-й год подряд. За это время награды получили 23 общественных деятеля и 34 НКО. Сирина Васильева, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань.